Якщо говорити про загальноосвітні навчальні заклади, то близько 20 тисяч дітей було залучено до спортикіаду школярів з 9 видів спорту. Так само були проведені змагання з футболу м'яч» для різних вікових категорій, ярмарок спорту, 378 кращих спортсменів взяли участь в обласних змаганнях, і з них 259 стали переможцями та призерами. Знаете, э, той час, який приємно згадувати, тому що завжди. Приємно згадували, коли щось після себе залишаєш. То був час, коли жодна там спортивна школа не закривалась. Навпаки, на одну спортивну школу більше стало. Жоден вид спорту тоді не перестав існувати в спортивних школах. Навпаки, тоді було відкрито кілька нових відділень спорту. Ну і по матеріальній базі теж ну, вдалося багато що зробити, хоча все відносно в світі. Так, щоб спортивний рай в Черкасах наступив, то, звісно, такого не було, але дійсно вдалося дуже багато чого зробити. Тому і зараз, навіть коли моє основне місце роботи це стіни парламенту. Думаю, що хочеться і тут, в спорті, мені в Черкаському після себе що залишити. Там вже, вже була сьогодні зустріч спортивною громадськістю одна і знову ж таки, хотілося б. Может быть, попроще поговорить про спорт. Может быть, хоть будет хоть какие-то пару петанги, какие не до финансирования, но жизнь обычная и все равно, ну, особливо э, в галузе спорта актуально. Прекрасно понимаем, что сейчас ни на что не хватает денег, ни на здравоохранение, ни на образование, ни на спорт. Вот хорошо, если кому-то хватает, вот. но в основном есть проблемы. Поэтому у меня есть конкретное предложение, как можно усилить финансирование развития нашей отрасли путем создания так называемого целевого фонда. Как этот фонд может существовать? Во-первых, его источники финансирования. Это вредный для общества бизнес. Я предлагаю, это вредное для общества бизнес, это курение и алкоголь, акциз от которого сейчас передан на местные уровни власти. Это поселки, села, города. Вот, поэтому у меня разработано уже предложение от юристов. Шесть шагов для, для создания такого фонда. Фонд этот, для этого достаточно инициативы одного депутата городского совета, чтобы такой фонд был создан. Вот, этот фонд может финансировать направления, которые связаны с, со спортом, то ли это вот, как уже сказали, есть там проблемы с э, реконструкцией, да, либо с ремонтом спортивных комплексов. Пожалуйста, есть проблемы с, э, я посмотрел, на 300 тысяч были приобретены спортивные объекты, спортивное там оборудование. Это можно также усилить из этого фонда, да, дополнительное приобретение материально-технической базы. Отправить спортсменов на соревнования, либо профинансировать здесь какие-то мероприятия на одном примере, вот, например, в Бердянске за год они получают около 20 миллионов от акцизов. Даже 20 процентов от этого это уже хорошая сумма. Это уже существенный. У вас, я посмотрел, 15 миллионов бюджет города. Вот. Прибавьте, ну я не знаю, сколько будут там, Главное, чтобы все это было, знаете, чтобы в тень не ушли эти акцизы, да, чтобы это все было, поступило в город. Я думаю, что это будет существенная помощь, даже на уровне 20%, что касается компенсации того вреда, который наносит этот бизнес. Я думаю, что после нашей встречи гарным было то, чтобы и был бы какой-то результат нашей подальшей співпраці. Я звертаюся до народных депутатов, пойти на встречу сегодня в владі и жителям города Черкаси и спортивной спільноті, чтобы мы в следующем году реализовали не один проект у ці галузі.